Что, начинаем? Да, начинаем. Добрый день, дамы и господа. Мы решили записать сегодня предновогодний видеоролик. Мы поздравляем вас всех с прошедшим католическим Рождеством. Поздравляем всех с наступающим Новым годом, православным Рождеством. И хотим пожелать тем, кто уже начал строительство, чтобы над вашим домом проехал Дед Мороз и уронил случайно большой мешок с деньгами. Те, кто начал строить, те прекрасно понимают, о чем мы говорим. Те, кто еще не начал строить, но уже подумывает, мы желаем 10 раз подумать, прежде чем один раз прыгнуть в этот омут. А мы со своей стороны постараемся сделать все возможное, чтобы во время этого прыжка вы были максимально экипированы. Максимум экстрима и адреналина. Да, максимум. Нет, наоборот, минимум. Минимум экстрима и адреналина. А как же они тогда запомнят, что они дом построили? Не надо. Не надо запоминать. Да, не надо просто запоминать. раз И все. Готово. Сегодня мы хотим поговорить в канун Нового года, после католического Рождества, о такой интересной теме, которая, на наш взгляд, такое мини-коттеджное строительство само в себе. Кстати, в западном мире, по поверьям, Санта-Клаус именно оттуда и появляется в доме с мешком денег. Мы хотим поговорить про камины. Такая веселая тема, очень интересная. Почему это мини-коттеджное строительство? Потому что на самом деле все проблемы, которые существуют в большом коттеджном строительстве, они как лакмусовые бумажки проявляются точно так же при строительстве камина. Я когда готовился к этой записи, я всегда залазил в интернет, в поисковики и смотрю, насколько глубока проблема маразма в общей глобальной сети. И вот я вчера смеялся очень долго, коллеги по работе тоже посмеялись. Я забил в поисковой строке «камины. Проблема». А здесь с каминами могут быть проблемы. И сразу же выскочила ссылка на строительный форум. И там просто вот так висит объявление, как заявка. Я хочу вам показать, потому что это не передать словами. Вот. А мы картинку покажем вам. Кстати, вот она здесь будет. Да, построил камин, не греет совсем. Приходится по 10 часов растапливать, чтобы согреть помещение 40 квадратных метров. Что можете посоветовать? И дальше было где-то примерно, как всегда на таких форумах, примерно от 100 до 400 комментариев. Это стандартный тоже маразм наших строительных форумов. В основном все сводится к тому, что вот делай так, делай так. Это же были комментарии профессиональных строителей, Конечно, это которые перестроили сотни каминов. Да, тысячи коттеджей, разбираются очень хорошо. Вот так все работает. Сделай так, сделай так. С точки зрения математики задача не вот это просто, как это называется, там есть несколько уровней неопределения, начальной неопределенности, конечной неопределенности. Слушай, я уже запутался, какая-то сингулярность. То есть вот задача это сферический конь в вакууме. Непонятно, я могу предположить, что человек примерно построил сферического коня в вакууме, и вот у него ничего не греет. И поэтому смешно, дамы и господа. Вот она проблема, и тут уже обсуждать, и дальше что-то советовать вообще бесполезно. То есть это вот прям классика жанра, как с коттеджами. Я построил коттедж, вроде грею, обогреваю, мы уже говорили про систему обогрева, вроде грею, вроде бы коттедж, но вот что-то не то. Вот совершенно не то, и жить неудобно, и все. Здесь точно все почему-то думают, что камин это, кстати, хороший отопительный прибор. Ведь в древних рыцарских замках везде есть камин. Да. За камином, как было написано в одной из известных детских сказок, может быть проход в страну чудес. Да. Не в этом ли кроется желание построить камин с проходом в страну чудес? Давай расскажем про чудеса, которые бывают, когда строят камин. Вот. А потом он не топит. Наверное, прежде всего нужно остановиться на комплексах, простите за такие слова, либо ментальных установках, которые сидят в мозгу человека и
нашей культурой, социальной культурой, интернетом и вот такими стереотипами, фильмами периодически как бы нам Даже можно сказать навязывают. монотипами, они были Да. моно, стерео, То есть и IMAX не было в те годы. это Рождество, это елка, это камин, свечи. Но это обычно вот у женщин такая Это ж так ассоциация. красиво. Шкура убитого медведя, там, ну и рождественский секс Нас не засудят с на любимым YouTube. мужчиной возле Телевизор. камина. Все замечательно. Медведь был искусственный, коллеги, друзья. Медведь искусственный, из детского мира. Его сделали из переработанного материала, мы спасли планету. А одна шкура такого синтетического медведя спасает 5 пингвинов. Андрей, мы только что спасли 5 пингвинов. Да, Грету нам поставят. Грета, привет. Вот. С мужской точки зрения стереотип камина это тоже вот брутально, сидит, коньяк, дорогой коньяк, там сигарета, все. Это стереотипы, навязанные вот массовой культурой. По факту все абсолютно не так. И давайте мы не будем сейчас... Мы не хотим говорить о положительных свойствах каминов. Это не совсем верно. Ну как можно обсуждать красоту? Она Да, у всех это своя. красиво. Как говорил мой преподаватель на кафедре двигателя внутреннего сгорания, любая технология имеет отрицательные характеристики. И именно на них надо сосредоточиться. Мы сейчас не хотим обсуждать, и давайте отодвинем отдельно декоративные камины, биокамины, электрические камины, потому что это хорошее, в принципе, красивое дополнение к интерьеру. Как сказал один мой знакомый, который живет в доме, построенном по каркасной технологии: Андрей, а у моей тетки такой классный камин. Ты знаешь, говорит, снизу водичку заливаешь, в розеточку включаешь, дома же, говорит, сухо, он и увлажняет хорошо, все, и внешний вид такой вот очень прикольно. Как Смотришь пламя. как-то вот и как пламя. Да, да. Поэтому вот эти декоративные элементы мы рассматривать не будем, потому что, в принципе, к ним с точки зрения строительства никаких претензий нет. Они не тяжелые, они не требуют каких-то мероприятий по собственной безопасности. Ну, кроме, может быть, там электрические, но они практически все рассчитаны. Если вы только... Не сложнее холодильника. Да, если вы только с проводкой там совсем не напортачите уже, но это тоже надо постараться. А мы знаем, что вообще... Талантами земля Да, полнится. талантами прямо полнится, согласен с тобой. Давайте сосредоточимся на все-таки больших массивных каминах там, где используется огонь в качестве производителя тепла. И вот здесь... И красоты. И красоты, да. Здесь надо прям очень все жестко разграничить. Давайте, может быть, начнем с понимания цены. То есть, когда заходишь в магазин, где продаются камины, это все сразу раскладывается. Кстати, по вы полочкам. видели, а что в магазинах, где продают камины, на самом деле является тем продающим базовым продуктом, в котором, как прокашивались топора, все начинается. То есть ты же не заходишь в магазин, где продают камины, а там вот прям вот он полностью камин. Там что-то другое. Это что? Что обычно является тем молчаливым продавцом, который цепляет душу клиента? Ну, вот мое мнение, цепляет душу клиента, это именно обрамление камина. Ну, то есть не те сэндвич-трубы, которые потом надо Нет, покупать нет, за нет. безумные деньги за метр, да? Нет. Не тот кирпич, который надо вниз подкладывать, чтобы там, да. Не то усиление И фундамента, чтобы он не, выдержал. даже не топка, даже не топка. Даже не то, Даже не обрамление топка. камина. Именно обрамление. То есть все. Заказчик зашел, Увидел особенно фасад. если заказчик с женой, все. Вау. Все. Тут же Слушай, это же, как он называется, портал каминный, да? Да, он называется каминный Вот. портал, обрамление, ну, потому что бывает цельный, бывает не цельный, там составные, как угодно. Вот. И реально в мозгу, как вот в мультфильме «Головоломка», сразу же к пульту управления мозгом подключается вот этот дизайнер, Ой, и все, и понеслось. Человек уже себя не контролирует, особенно женщины, все. Если еще, не дай бог, натуральный камень, еще с вот этим темным деревом, все там, средневековье, здесь будет классно. Заметьте, как люди узнают средневековье, ни разу там не бывает. Да. Видите, на заметку продавцам, да, средневековье.
Да? Как чтобы не говорили о комфорте, но все хотят именно средневековых отношений. Совет продавцам, я, кстати, видел где-то. Поставьте рядом продают таких рыцарей в латах. Поставьте, вообще будет все улетать за милую душу. Вот. И вот эта эстетика, она очень сильно цепляет. Потом, конечно же, начинается выбор топки. Там, мое мнение, вот все, что я наблюдал, при выборе топки, конечно же, это эстетика дверцы, там что-нибудь такое кругленькое. Но обязательно всегда все со стеклянными дверцами. Но потом начинается вот уже продавец начинает набирать вот этот набор, трубы, все остальное. И там получается очень хорошие суммы. И Очень хорошие. Никто не продает готовый камин. То есть все продают работы, все продают детали. А на форумах уже пишут, когда это все дело водворено на место. Исключение сейчас появилась большая линейка так называемых мини-каминов. То есть просто некое такое устройство, чугунное, литое, либо там металлосварное. Оно ставится, ну, то есть достаточно маленький. Это который кассетный называется, да? Ну, я не знаю, не готовый интересовался. Да. Раз и его в трубу там, либо а вокруг можешь то, что хочешь делать уже. Да нет, он даже сам по себе бывает эстетичный, особенно литые, они с такими завитушечками на красивых ножках. Все очень-очень эстетично. Ну, вопрос, мы сейчас подходим к вопросу, давайте, раз уж начали так говорить, к вопросу про как это все вписать. Ну, это же так просто. Да. Вот здесь будет камин, вот здесь шкура, а здесь застолье будет. Да. Получается, все-таки камин это доминанта в интерьере. Очень большая доминанта, если его не спрячешь. Даже вот этот маленький каминчик, он может не гармонировать с вашим окружающим помещением. Это очень серьезно. Могла же кухня из современности в средневековье перейти. Да. На фоне средневековья, раз у тебя хай-тек, блеск стали и стекла. Основной постулат вот нашей теории коттеджного строительства говорит о том, что все нужно делать заранее. И я сам сталкивался с такими ситуациями, когда действительно вот уже все там, уже чистовая отделка начинается, и тут заказчик заявляет: ой, мы тут вот камин заказали, мы его вот здесь поставим. А какой камин? И когда он показывает вот этого слоника, ну там реально слоник, там 2 метра на 1,5, вот эта облицовка такая, чтобы все понимали, что у меня деньги есть. И ты сидишь и думаешь: уважаемый, а мы плиту-то перекрытия не рассчитывали на это. У тебя плита перекрытия в этом месте рассчитана под достаточно простую нагрузку. Под 3 взрослых человек. Да. На квадратный метр. А извините меня, если это сооружение может достигать полтонны. Кстати, вы когда-нибудь задумывались, вот когда вам говорят по поводу кирпичного камина, я вот с одними знакомыми разговаривал, говорю: а вы понимаете, какая у него масса? Ну, Андрей, ну что ты такое говоришь, ну он же маленький, ну там маленький, да. 1,5 метра. Я говорю: ну вот смотрите, говорю, 1,5 метра, ну там чуть-чуть под углом, фиг с ним, 1 квадратный метр. На высоту ваших потолков 3 метра, это получается 3 кубических метра. 3 кубических метра умножаем, фиг с ним, на 1400 на килограмм. Получаем, ребята, 1,4 умножить на 3, это получается сумасшедшие, это 4,5 тонны на метр квадратный. Для примера, то, о чем сейчас говорил Андрей, о том, что стандартные перекрытия, в каких-то там жилых помещениях рассчитываются, 300, 400, 200 килограмм на квадратный метр, в зависимости от того, какое это перекрытие, то есть и что там планируется быть. Для объектов связи, вот в промышленном строительстве, там нагрузка идет где-то 600-800 килограмм на квадратный метр. Это считается нормально, да. А здесь, представляете, вот чтобы это поставить, перекрытие не сработает. Это необходимо уже делать свой фундамент, либо когда закладывали там действующий фундамент, его нужно предусмотреть. Рассчитывать. Причем, предвосхищая комментарий о том, что сейчас современные технологии позволяют тратить деньги безлимитно, и народ заказывает себе монолитную плиту, просто фундамент для 5-9 этажки делают под двухэтажный дом, это нормально, у богатых свои причуды. Но ведь вы поймите, что нагрузка-то все равно будет неравномерная. То есть плита, когда считается, по идее, надо нагрузки собрать, надо сделать так, чтобы где-то были локальные зоны,
но в целом, то, чтобы все было нормально, потому что они тоже лопаются. Да. Если вот мы говорим про каркасники, и все-таки у вас плита, да, но все равно там нужно смотреть, потому что локальная нагрузка очень Плита большая. плите рознь. А если у вас что-то, стандартный фундамент, да еще если ну как обычно, что надо же подполье делать, да, там же погреб, вот, то В да, замке должны быть подземелья. где пытать там врагов, Там все. можно многие игры развивать в этом Это- подземелье. Сразу после камина. Это сразу же будет. И вот и получается, что мы делаем на этих объектах. То есть вот как сборище идиотов, мы начинаем внутри фундамента, то есть сделали еще один фундамент. Это внутренние работы, это куча геморроя, достаточно сложно, но по крайней мере вот то, что мы делали, это стоит. Все остальное не знаю. Я, честно скажу, за свой опыт, наверное, порядка 20 каминов видел. Из них скажу, что всего 4 камина, вот реально 4 камина, я считаю, сделаны были нормально. И из них только один камин, он был сделан по классической древней технологии, вот то, что ты говоришь, из кирпича, хозяин делал сам, из кирпича на фундаменте отдельном, все, он сам все собрал, очень маленький, аккуратненький, правильный камин, именно как декоративка. Я, кстати, в разговоре о камине вспомнил хороший фильм Никиты Михалкова, где он камины хорошо высмеял. Этот фильм был «Жмурки». И там вот один из главных отрицательных персонажей, вот он в доме строил камин, и там какого-то профессора в итоге, ну, не знаю, в шутку или в заправду сожгли в этом камине, просто потому что он не смог запустить этот дорогой камин. Это переходя к следующей фазе разговора о том, что, ну, допустим, строительные проблемы преодолены. Ну, допустим, фундамент изначально, который был рассчитан на 9-этажку, смог принять эту нагрузку, ну, хотя бы на ближайшие 3-5 лет. То есть, Не давая никаких подытожим. проблем. Итак, получается, это у нас получается удорожание общестроительных работ, потому что нужен фундамент отдельный под камин. Второе, тоже уже удорожание, это специальные материалы вокруг камина. Это не значит, что вы прям взяли просто минвату, утеплитель, прижали там 10 сантиметров, как иногда делают, и все замечательно, ничего не загорится. Ничего подобного. Это целый спектр мероприятий. Даже если у вас там закрытая топка. Ребят, это все очень серьезно. Это серьезные затраты. Это серьезные инженерные решения строительства. Не прощает ошибок. Ни в коем случае. Это открытый огонь. Это горячие газы с температурой горения выше 300 градусов. Это кислоты, которые образуются в дымоходе. Это куча всяких побочных явлений, Да. которые сопровождают то, что у вас помещение внутри дома получает прямое сообщение с открытым воздухом там, снаружи. Это много-много всего. Поэтому настоятельно советуем, конечно же, просто хотя бы обратить на это внимание в ходе нашей беседы. Ну, будем Видите это в надеяться. поле зрения своего, когда Да. будете смотреть на то, как вам продают запчасти для камина, дают телефончики каких-то там мальчиков, дядей, прорабов. Ну, чаще всего компании, которые продают, они уже как бы сразу берут на себя и отделку, и монтаж. Ну, тоже все неоднозначно в этом датском королевстве. Это своя кухня, и по ней тоже можно очень долго разговаривать. Итак, мы сказали, что первое, у вас отрицательная сторона – это удорожание общестроительных работ. Вы должны Туда- четко понимать, это не микроволновку. Да. Кухню. Туда же мы воткнули, во-первых, все, что касается усиления фундамента, и плюс примыкание камина к стенам и ограждениям, потому что это все очень серьезно. Противопожарные мероприятия. Теперь мы давай перейдем то, что ты говорил про это, мы переходим к трубам. Камин должен гореть, то есть продукты сгорания должны удаляться. А дым должен уходить. А красота и счастье оставаться. Оставаться, да. Вот. Все тоже не 3 копейки стоит. Вот. Для тех, кто не знал, дым уходит через дымоход. Просто зайдите и посмотрите, обычно на вот этих каминных выставках, вот эти трубы, всю эту начинку, ее не показывают. Либо она где-то там в очень таком небольшом количестве представлена,
Просто посмотрите, сколько это все стоит. Это тоже очень затратная часть. Качество исполнения сейчас, я вот не знаю, кстати, делается ли это все в Китае, но, по крайней мере, то, что я видел, достаточно хорошее качество исполнения. Но здесь есть только одно но. Можно тоже так перепрыгнем. Общее эстетическое восприятие дома после монтажа камина. Наверное, все видели, когда вы подъезжаете, шикарный дом, особенно в таких каких-нибудь песочных теплых тонах, с красного кирпича, какая-нибудь цветная крыша, и сверху торчит, вот другого слова нет, торчит вот эта вот нержавейка, блестящая. Вот реально коровье седло. Хай-тек и готика. Вот сразу же вспоминается девочки-дизайнеры со словами «Ах, я люблю стиль фьюжн, совмещать несовместимо». Так вот, у вас на фасаде вашего здания вот это совмещение несовместимого, это прям классика жанра. Я не могу понять, ну, скорее всего, я понимаю, почему это связано. У нас не умеют делать печные трубы, вот, которые, если вы посмотрите Хабаровск в центре, посмотрите на здание ТЮЗа и напротив здания. Там кровля, там вентиляционные трубы со старинные остались. А мы, друзья, запишем ролик для тех, кто хочет увидеть это все, не выходя из своего уютного домашнего или рабочего пространства. Там, во-первых, вентиляционные трубы сохранились старинные. Во-вторых, это все-таки печные трубы. Там кровля, она красивая, там вот эстетика. Все вспоминают сразу же Гауди, как он в этих домах там сделал вот эти вот вентиляционные и печные трубы, естественно. Почему не делается? Потому что на самом деле квалификации не хватает у людей. Потому что собрать, вот приходит с завода, да, вот эта запчасть, вот эти все дымоходы, навершие, это все раз быстренько собрали, зачем заморачиваться? Ну, блестяшка торчит и торчит. Еще, знаешь, есть страшная классика, мы, по-моему, с тобой видели вот на вот этом коттеджном поселке по осени, когда ходили, когда, по всей видимости, не смогли, то есть это уже камин захотели потом, не смогли пробить, по всей видимости, перекрытие, либо какие-то проблемы. Либо не захотели рисковать, да. Мы свою работу сделали. И люди что сделали? Они с первого этажа сразу вывели... Напоминает игру Марио. Да, сразу вывели на улицу. И потом вдоль лицевого фасада здания, который выходит на улицу, то есть когда к вам подъезжает кто-то из ваших друзей, и вот это вот, представляете, у меня, по-моему, трехэтажный коттедж, это все идет выше кровли. Кстати, вот ты сейчас начал разговаривать, я вспомнил, когда я знакомился с современным каркасным строительством, мне было интересно, как строят там, ну не будем говорить в каких странах. И я вот обратил внимание на то, о чем ты говоришь, вот они научились у себя делать такую классную вещь, конечно, в странах с более теплым климатом, чем Россия. У них дымоход, который строится из кирпича, он в принципе на улице. Вот у нас это можно увидеть в некоторых городах, в некоторых районах, там, где еще рядом с домами сохранились вот эти трубы большие. Вот у них это так и сделано, то есть, условно говоря, у них сразу все уходит наружу. И ты понимаешь, что вот там декоративный камин. Да. То есть камин для красоты, камин, который не составит хлопот, потому что, в принципе, вот он отдельно начинается, ну, как входная дверь. И отдельно выходит. И отдельно выходит туда на улицу, поэтому, если вам придет время почистить камин, ребята, вот вам задний двор, Да. вот вам этот камин, делайте, что хотите. Он еще обычно там тяжелый, у него там свой фундамент стоит, он отвязан в этом плане. Да. Для каркасного строительства там зазоры сделали, там, обрамили как положено, все, ты не увидишь этого дела. Вот. Пример, посмотрите всех Симпсонов. У Симпсонов такой камин. Кстати, Они топят его раз только на Рождество, и все, и хватает этого. Во все остальное время просто закрываются две заслонки, чтобы создать воздушный зазор, чтобы не выдувало тепло. Все. Так вот, получается, дамы и господа, следующая проблема – это вот эти вот трубы. Их эстетика. Получается, если вы не запроектировали все с самого начала камин, вопрос реально, а как это выводить? Вот это решение, что мы с первого этажа пробиваем наверх и поднимаем выше кровли,
Это такое эстетическое наслаждение, прям, я не знаю, Гауди, наверное, в гробу переворачивается, видя вот это вот архитектурные шедевры. А потом все спрашивают, а почему у меня коттедж не такой, как на визуализации в 3D? Что-то здесь вот красиво, а здесь вот прям реально корова с седлом. Да ради бога. Вот. Понимаете, нужно действительно разграничить. Есть вы, а есть те, кто вам это делает. Вы как заказчик, вы платите деньги, уважаемый. Хочешь вывести туда, вот так. Ради бога, мы сделаем так. Да вот Андрей сейчас говорит об одной из важных проблем, которую мы и в теории Андрея про коттеджное строительство рассматривали. Называется она так. Смотрите, мы живем сейчас в достаточно простых экономических реалиях. Экономические реалии говорят о том, что заказчик готов выполнять работы для вас за ваши деньги. Вы не заказчик, Исполнитель. Исполнитель. Вы как заказчик, вы заинтересованы в реализации их мечтаний. Вы где-то там витаете в облаках. Но приходят бравые парни, которым нужно заработать денег. Бравые парни делают все юридически и технически грамотно, но без оглядки на ваш комплексный, целостный подход, Да. который вы хотите осуществить. И здесь Андрей об этом и говорит, что вы придете в камин, вас подцепят на крючок средневековости, вам расскажут красивую историю о брендовости и о фирменности всего этого дела, вас воодушевят, вас отсекут от всех тех забот, которые вас окружают, вам продадут, вы заплатите чек. Вы вряд ли сможете это вернуть, конечно, в каких-то условиях сможете, вы придете, вам это дело впишут, вам никто ничего не скажет, соседи-то ваши это видеть будут. А если вы потом решите через какое-то время переехать куда-то и выставите на продажу, то сложно будет продать то, во что вы вложили такие серьезные средства. Это увеличение удорожания и все остальное. Не говоря уже о том, как это все дело будет обслуживаться. Почему-то все смотрят реально как на 3D-визуализацию. Да, на картинке оно не живет. На картинке его как кисточкой раскрасили, так и есть. Но в жизни-то все меняется. И через какое-то время возможно, что понадобится с этим что-то делать. И вопрос в том, что некоторые технологии современные, строительные, они технологии с односторонним движением. Это технологии, которые рассчитаны на... опять эти проклятые буржуи, да? Вот у них есть срок службы дома там 30-40 лет. И всё. у них на этот срок закладывается жизненный цикл. Они построили дом, в него заложили все коммуникации, производитель дал сертификат, сказал, срок службы этой трубы гарантийный 50 лет, ее в стяжку вдули. Срок службы вот этого, столько-то его поставили, его собрали, 25 лет ипотеки, дом выкуплен. Ну, еще 15 лет пожили, потом, в принципе, можно... Потом, в принципе, так долго и не живут. В России. Вот. И давайте еще вот, то есть с выхлопными трубами мы разобрались, это проблема, да. Это проблема, эстетическая проблема. С точки зрения технической нет, потому что полностью комплекты продаются. Есть эстетика. Давайте теперь перейдем к следующим, так называемым хвостовым поверхностям нагрева, потому что современные камины это достаточно, во-первых, производят разные страны. Я вот знаю, Италия, Дания, Норвегия, есть Англия, французов я не видел, честно скажу. Шведов. Вот шведы есть, и есть немножко, вот совсем чуть-чуть, говорят, есть испанцы. Испанцы делают прям совсем простые вот такие камины, ну потому что климат, сами понимаете, когда 6 часов в день сиеста, там камин должен быть изо льда, просто вот, чтобы к нему так прижиматься и охлаждаться. Вот. И каждая страна, я когда смотрел, каждая страна имеет свои особенности. Мне очень, конечно, я даже вживую видел, мы это монтировали, итальянские камины. Это действительно совершенно другой образ жизни, и применять его к нам, очень проблемно. То есть там камин, фактически, вот мы с Андреем предварительно разговаривали, это фактически печка. Камин, над ним маленькая духовка, ну как маленькая духовка, туда входит стандартный противень 40 на 40 для выпечки. И сверху еще прямо реально жаровня, туда можно поставить сковородку и что-то жарить. Более того, в этот камин сделаны сзади. Он полностью облицовывается такой керамической плиточкой, красивейшей.
подключается воздуховод не только для подачи воздуха, но и для того, чтобы встраиваться в общую систему вентиляции дома. И то есть вы затопили камин, у вас начинает эта вентиляция гнать теплый воздух и подавать его в нижние так называемые воздуховоды раздачи. То есть не наверх подается, а вниз. То есть у вас начинается обогрев. Туда же заводится холодная вода, которая... Я уверен, сейчас многие спросят, где можно купить его. И решить то есть холодная все вода, проблемы. которая подает воду в бак накопительный для помывки. Вот, у всех все равно в коттеджах висят эти баки, от этого никуда не деться. Вот. В современных каминах, которые продаются в России, то есть это все делается, но фишка заключается в том, я из моего опыта могу сказать, идет банальное соглашательство заказчика. То есть вот приезжают вот эти ребята, все уже реально смонтировано, вот такие белые стены. Вот начинают там что-то обмазывать, начинают делать вот этот защитный экранчик вокруг. Ну что, будем подключать там, вентиляцию? Доп. Продажи пошли. Да. Да ну, зачем? Потому что реально, чтобы, когда у вас уже все спроектировано, все сделано, и у вас идет чистовая отделка, вот так вот просто в середину зала подвести воздуховод, это реально еще пол стены разобрать, переделать и сделать заново. В этот же, в хвостовую поверхность нагрева, там есть этот змеевик, подключить трубу отопления, это еще пол этого. И заказчик говорит, да ну ладно. В результате КПД этого камина нулевое. Так вот, из оставшихся 3 каминов хороших, которых я видел, вот только у одного заказчика, я хочу рассказать, прям было сделано все. Более того, у него была сделана автоматика. И я сейчас могу сказать по ценам. В результате камин обошелся, вот вся система, если взять вот эти все дополнительные доделки, он обошелся ему в 1 000 000 рублей. То есть что было? Открываете топку, ложите бревно, запалили, срабатывает датчик дыма, все, система поняла. То есть у него фактически на тот момент был частично умный дом. Система поняла, что камин затопили. Система начинает следить. Хоп, температура поднялась. Система отключает. У него были конвекторы, но они автоматически могли отключиться. Система сразу вырубала конвекторы, и не в этой комнате, а в дальних комнатах включались вентиляторы, которые начинали гнать, вот начинался обогрев, то есть начиналась греться эта комната за счет камина, и тепло воздушным потоком разносилось по всей квартире, по всему дому. Второе, тут же отключался обогреватель на водонакопительный бак, и открывались автоматические краны, и вода гналась вот в эту систему хвостовых поверхностей нагрева, так называемые. Хвостовики, то есть вот в этот змеевик. Потом у него была еще внутренняя вентиляция, то есть, в общем, ребята, это была реально автоматика. Более того, эта автоматика потом следила, это уже потом в вопросе эксплуатации пришлось это допиливать, и там программисты даже были на тот момент. То есть смотреть, вот вопрос, хорошо, камин прогорел, все, он закрытая топка, хозяин ушел спать. В какой момент автоматика должна понять, что камин выключился, и нужно обратно включать конвектора, и все это обратно отключать. Это тоже реально прям сидели и думали, куда ставить этот датчик температурный. Это обошлось в 1 000 000 теми деньгами. Вот. Это теми, когда они вот были... $30. 30. Я не знаю, через сколько лет будет видео это смотреть. То есть... Сейчас 62. Ну что ж, доллара не будет. Да, конечно. Везде будет юань. Давайте скажем так. Вот. Ну, смех смехом, грех грехом. И вот, понимаете, получается, что если вы это все не запрограммируете себе сразу, то при покупке большого массивного камина вы вот эти деньги, хитрость продавцов и хитрость производителей заключается в том, что все это поставляется в комплекте. Там чаще всего прям идет вот такая монолитная штуковина огромная, и вы никуда от этого не денетесь.
Кстати, тем, кто еще интересуется, то поймите, если вам продадут большую вот эту вот саму кассету каминную, да, у него же масса может быть очень хорошей. Да, это то, что И мы говорили. габариты, если вот вы понимаете, да, это кубик размером там, 1,5 на 1,5 метра, габариты могут не пройти в ваши стандартные дверные проемы. То есть мы возвращаемся к тому, что, конечно, подготовка и планирование с привлечением профессиональных специалистов позволит вам избежать многих-многих проблем при установке. Плюс учтите сюда требования квалификации, и вы поймете, что одно дело восхищаться тем, когда кто-то говорит, вот я затопил камин, посмотрите, как у меня прекрасно, другой говорит еще о чем-то. Но поймите, как у них это вышло. Целенаправленно они к этому шли, или это случайно так получилось, что к ним пришел хороший мастер. Если там говорим про каменный камин, который там был сработан человеком с опытом, это одно. Если это был куплен и установлен камин, это абсолютно другое. И вместе с тем, вот, подводя кратенькие итоги, важно вам понимать, что там сложность такая, что не хватит жизни, чтобы в это дело вникнуть. Вникнуть, да. Поэтому вам необходимо просто ориентироваться в том, что камин в зависимости от его функции может быть для украшения, для красоты. И в этом случае вам надо сразу приходить и говорить, мне нужен камин для красоты. Я буду этот камин зажигать несколько раз в год, когда мы будем собираться друзьями, нам приятно, что вот там что-то трещит. Я не хочу с него ни обогреваться, ни воду греть, ни отапливаться, ни еду в нем готовить. Вам подберут хороший вариант. Желательно, чтобы вы еще это дело обсудили вместе со своим, ну, в лучшем случае, хотя бы там проектировщиком, который вам запроектирует это все дело грамотно, учтет это все на этапе проекта, потому что Андрей правильно говорит, ребята, которые выполняют работы, продадут вам любые работы. Любые. Переделают, снесут, сделают, вынесут, переделают, воткнут. Тогда у вас получится хороший камин, с которым вы хотите проводить много приятного времени в компании, там, друзей, любимых, встречать праздники, наслаждаться какими-то традициями, которые могли дойти. Либо вам тогда необходимо четко понимать, что если вы хотите сделать на основе этого камина такую сложную систему, о которой говорит Андрей, то, скорее всего, будет выгодно обратиться в инженерную фирму, иначе обидно будет потратить денег, а денег вы потратите достаточное количество, чтобы потом встретиться с последствиями, и вам скажут, нет, это все неэффективно, это все невыгодно, и в итоге вы отапливаете воздух на улице, куда уходит все тепло, а сами мерзнете, либо наоборот, вы тратите на отопление через камин столько, что вам люди придут и скажут, ну, вы бы поставили какой-нибудь обычный там отопительный прибор, тот же самый котел, какой-нибудь там чугунный или стальной за пару десятков тысяч рублей, которые бы закидывали эти дровишки, там чуть-чуть их там шебуршили, он бы грел вам бак с водой, а уже дальше бы автоматика эту воду вам гоняла и делала бы тепло, там, как все что удобно. И самое главное, помните о том, что все зависит от вас. Только вы решаете, на что и как тратить деньги в своей жизни, а мы здесь лишь вам подсвечиваем такие неочевидные моменты, на которые вам следует обратить внимание, если вы хотите быть успешными обладателями своего домашнего пространства, наслаждаться красотой, удивлять, воодушевлять и каким-то еще образом конкурировать с другими владельцами каминов. И когда вы знаете, что на это дело можно смотреть с этих разных сторон, когда вы понимаете о том, насколько это все дело хитро сделано, вы сможете более эффективно принимать свои решения. Не вестись на просто слова продавцов, это как в домике в Альпах. Да. Сердце растаяло, а это как там? Вот, В Rocky Mountain, да, там еще что-то, вот какие-то красивые слова, все же, ой, я там был, ой, я тут фильм смотрел, ой, это ж так прекрасно, как в горах Швейцарии, ой, какая красота. Да. Начинается вот это. Ребята, девчата, знаете... Давайте коротко подытожим отрицательную сторону. Первое, это конечно же, затраты. Это очень серьезные затраты на строительные работы, это огнезащита обязательно, это тоже серьезные затраты. Третье, мы немножко упустили, это тоже очень большая, больная тема, это потеря пространства. Потеря пространства в комнате. Даже угловой камин, вот просто здесь выступает, наверное, даже где-то подсознание, человек к огню достаточно некомфортно находиться. То есть
подсознание будет заставлять вас отодвигать какие-то вещи от этого камина. То есть считайте так, вот от камина минимум 2 метра от Зона отчуждения. Не от угла, а вот от границы камина это 2 метра в каждую сторону, это потеря пространства. Вот просто прочертите вот такой квадратик. Либо вот. воспользуйтесь малярным скотчем. Да, это реально сделайте. потеря. Да, там могут играть дети, все, но вы туда ничего не поставите. У вас подсознание просто не даст вам это туда поставить. А если камин фактически воткнут просто на стене, как иногда делают в гостиных, то считайте 2 метра в одну сторону, 2 метра в другую сторону, вот так. Получается очень приличный пятак, потеря пространства. Следующая проблема – это, конечно же, эстетика выходных труб, эстетика самого камина. К сожалению, это я очень часто наблюдал, и это тоже большая проблема. У вас великолепное обрамление, у вас великолепный портал. Но потом вот эти хвостовые поверхности нагрева, их надо как-то закрывать. Обычно закрывают ГВЛ-ным коробом. И вот с этим коробом, мама дорогая, это не просто коровье седло, это еще и седло, расписанное под хохлому. Такая дичь. Мы люди. В нас биология и эволюция заложила эстетику золотого сечения, какие-то пропорции. Те, кто делает вот эти вот ГВЛ-ные короба, они про золотое сечение слышали, наверное, где-то в прошлой жизни. Вообще, вот, дамы и господа, это прям ужас. Это дичь. Даже не хочу об этом говорить. Следующая, та же самая эстетика этих коробов. Там делаются вот эти вот вентиляционные отверстия. Это все закрывается простыми пластиковыми решетками и не идут в комплекте. Но вы знаете, это настолько некрасиво смотрится. Я видел вот на вот этом дорогом камине, заказчик заказал такие псевдокованые решетки. Это стильно смотрелось. То есть камин у него был такой весь с ковочкой, аккуратненький. И сверху такие решеточки. Смотрится обалденно. Но когда внизу вот это обрамление, это прям реально готика, а сверху вот этот белый пластик, непонятный короб, говорим, белый пластик, это классно. Это прям стиль фьюжн. Заказывайте. Вот. Давайте подытожим дальше. Самое главное – это эстетика и вопрос в том, насколько это все вписывается вообще в окружающее пространство вашей квартиры. Все, что я видел, вот за исключением вот этих 4 каминов, то есть, грубо говоря, 16 каминов, там 16-17, это прям вообще никак не вписывалось. Вот просто реально посреди квартиры стоит гроб. Вот просто огромный гроб. Мавзолей. Потерянных денег. Я с этой точки зрения предлагаю вам набрать в поиске камины кассетного типа, посмотреть, когда камины кассетного типа делают небольшими, под небольшое поленнице, сантиметров там 25, где реально вы сможете получать красивое удовольствие от созерцания этого процесса горения дерева, где вы сможете получить удовольствие от того, что да, если приложить руку, будет идти тепло, все-таки чистое тепло есть, и где вы сможете его вписать достаточно компактно. То, о чем говорил Андрей, здоровые камины, которые еще можно назвать каминными системами, это мы еще хотели вот тут на этой подготовке рассказать им, что это вообще все такое, но потом отказались от этой идеи. То есть вы должны четко понимать, что сейчас на рынке есть путаница в головах продавцов, но эта путаница у них упорядочена чеком, и каждый продавец желает продать им подороже. Естественно, дороже будет продаваться камин, который там побольше, помассивнее, с большими функциями. И вас уже приучили всегда, что, да, конечно, он должен быть смарт, у него должно быть одно, второе, а смогу я на нем хлеб печь или шашлык пожарить? Без проблем. Это тоже. Вот, поэтому четко поймите, если вы хотите для себя средневековый замок, начните с поиска дворецкого. Да. И начните с поиска придворного художника-архитектора. Грузите их работой, приходите и говорите, это не нравится, переделать, это сделать. Да. Очень интересная игра, в нее советуем всем поиграть. Если вы желаете получить то, что хотят получить все, это тепло, уют, комфорт, помните о тех слабых сторонах и о тех проблемах, которые присущи
стоимость, массивность обслуживания, технологии, сочетание несочетаемого. Знаете все это дело, и приходя в магазин, выбирая, четко нацельтесь, что я хочу. Когда я прихожу в магазин, я хочу вдохновиться идеями и нагрузить своего проектировщика, пожалуйста, выбирайте все, что угодно. Когда я прихожу в магазин и хочу с минимальными затратами получить, сразу говорите, мне нужен декоративный камин. Я буду им пользоваться для красоты. Мне его необходимо вписать в современный интерьер. Вам покажут, вам подскажут, сделают. После этого скажите, оставьте его для меня, пожалуйста. Броньку сделайте. Поговорите с теми, кто это будет делать вам. Поговорите с ними до того, как вы все купили. Потому что когда вы все купили, то, как правило, у этих людей возникает обязательство перед продавцом, кто вам все это дело продал, сделать. Им нужны деньги. И они здесь вам лишнего не скажут. Скажут, так, это в сторону, это убрать, здесь просверлить, здесь поднять, здесь гипсокартоном закрыть. Подпишитесь. Все, проблемы теперь ваши. А если вы заранее с мастером поговорите, спросите, то вы, во-первых, поймете, что предпочитает делать мастер. Если мастер предпочитает делать все каменное, стильное, и получать с этого большие деньги, значит, к нему стоит обращаться, когда вы решите делать именно это. Если мастер инженерно-технологической подготовки имеет, то он скажет, мы вам сделаем 1, 2, 3, тогда он вам подскажет, что в вашем конкретном случае будет выглядеть хорошо, с чем можно смириться, а где будет ужасно. И пока у вас не возникли с ним, вот чисто такой тонкий психологический, пока у вас не возникли с ним контрактные отношения, когда у вас уже расписаны роли, кто кому что обязан, уже мысленно потратил те деньги, которые вы ему заплатите, вот в этот момент вы еще можете рассчитывать на искренность, Да. на то, что вам открыто поделиться опытом, но когда вы вступили, пришли, оплатили, дзынь, щек, счет оплатили, и уже пошла раскатка работки, все, быстрее сдать объект, быстрее сделать работы, быстрее получить свое вознаграждение. Как вы будете потом, это будет потом. И вот, чтобы это все у вас срослось, смотрите наш канал, и тогда ваши праздники, ваши торжества будут проходить в уютной, комфортной, дружественной обстановке вашего собственного дома. Еще раз всех с наступающим! Да, всех с наступающим, всех с Новым годом. Желаем удачи в этом году. Пока! Пока.